Привет. Ранее я собирался снять видео про 3 телефона. Для начала приведу телефон в около оригинальное состояние. Панель с надписью не выдерживает никакой критики. Закуплен новый корпус. Очень визуально похож на штатный, но подделку выдает отсутствие многих мелочей. Плюс качество исполнения низкое. Нету зеркала для селфи с буквой М. Нету надписи C650. Также значок должен быть хромированным. Также в пакет положили чудесные кнопки, выполненные из сплеванной соски пустышки. Фу, мерзость. Новый аккумулятор, точнее чучело аккумулятора, было куплено. Зарядить его не смог никак и ничем. Обидно. Хотелось полноценную реставрацию. Да, вы серьезно. Приступим к инсталлированию корпуса. Прямо скажем, на любителя. Садится с неприятными зазорами. Невзирая на это, общую картину телефона получить удалось. И этих телефона оказались тут. Не случайно. В далеком 2004-м я стоял перед сложным выбором. Какой из них купить? 610 видел в руках у многих. Но сам не держал. Привлек меня своим видом. Боковые кнопки плюс и минус. Строгий черный верх, аккуратный прямоугольник. И даже в голову не приходило, какой он внутри и с какими функциями. Для связи с внешним миром. Был и Капорт, и даже Bluetooth. Не было, к сожалению, MP3 мелодий. И стоил он мне не по карману. Siemens MC60 по бюджету мне подходил. В общем и целом был интересным телефоном за свои деньги. Чего стоила одна фотокамера, а цветной экран, а возможность скачать WAV-мелодию. Дизайн, где можно было увидеть нечто подобное. Только в Nokia за нереальные для меня деньги. Тогда все активно переходили от своих черно-белых трубок. И этот Siemens не казался стрёмным. Для обмена он мог предложить ММС-сообщение, но его я не купил. И вот свершилось. В
телевизоре увидел рекламу. В ней активно показывали телефон Motorola C650, имеющую MP3 мелодии, камеру и мультимедиа. Ценник как раз подходил, и моя первая зарплата улетела на покупку этого телефона. Был ли я рад? Конечно же да. Жалел ли я о покупке? Нет. По яркости он значительно выигрывал у тех двоих. Напрягало отсутствие хотя бы ик-порта и очень маленькая память. Зато сколько денег было просажено в дорогущем интернете. Пользовался я им примерно 4 года. Со временем был приобретен кабель для передачи файлов с компьютера. По всему городу были раскиданы собачьи будки с надписью «Закачка картинок и мелодий», где ценники были нечеловеческие. На этот телефон сделано много фотографий. С ним я шагнул в эпоху, когда все поголовно общались в Аське и потихоньку становились зависимыми от интернетов. Аська же в свою очередь могла спокойно слететь с телефона, унеся с собой все контакты и опыт знакомств. На замену этому телефону ужасно хотелось купить Motorola L7 или Razr. Это сейчас понятно, какие же они. Все дремучее и что не слишком уж велика разница в функциях. Речь идет о времени, когда мы все были не избалованными всякой техникой. Носили фотопленку для печати фоток. По телефону преимущественно созванивались. Покупали рингтоны для звонка. Консультант в салоне связи мог втюхать покупателю все что угодно. Красный — это значит красивый. Синий — это я не знаю, и белый не знаю. Подумать, что получается. Ну, синий значит свежесть, а белый — это элегантность. Некоторые получали в подарок совершенно не тот телефон, который нужен. О ностальгических воспоминаниях я могу бесконечно, но вместо этого лучше я похожу с этой Motorola и освежу это в своей голове. Кто-то скажет, что было множество телефонов в то время и получше. Может быть и да, но бюджет был ограничен, информации мало, и лет немного. Расскажите в комментах, какой у вас был телефон в начале 2000-х и как вы с этим боролись. До скорого!